And why would we do that? Aside from the vault stuffed with cash and different guest consignments every week, there's a challenge. Better security than anything you've ever seen. A truly dynamic and adaptive. Блять, сколько ему лет? Чё он так храпит, сука? Hang, but every job I've ever Сука, done, ору просто. Блять, сколько ему лет? Ебать, Чё? Фоксик ты выдаешь, просто пиздец. Do you know what? Блять, я ему завидую. Я б так хотел бы вырубиться просто. Он В 3 секунды. говорил? Щелк. Он говорил ему, по-моему, то ли 14, то ли 16. Что Да ж ну. такое? Да. 16, по-моему. Ну Ебать, ладно, а храпит, как будто ему лет 40 на. Коньяка, блядь. Сука, я не могу. Я так не храплю. И реально, я так не храплю. Бля, я не могу. Все, я Не врубаю дождь. ему микрофон, ребят. Ну, Бля, я завидую людям, которые спят нормально. Я Да. всю жизнь не могу нормально поспать, блядь. Да. Ладно, давайте, Что? короче, до завтра, до послезавтра всем. Давай, да, давай, да, Роман. Спокойной Давай. ночи. Поки-поки. Давайте. Давай, брат.